Друзья, приветствую вас на канале Политэксперт. Всегда благодарим вас за ваше внимание к нашему проекту. Не забудьте это видео поддержать и вашим лайком, подпиской на канал. И, конечно же, пишите ваши вопросы или комментарии. Олег Стариков с нами сегодня на связи. Олег Иванович, здравствуйте, рад видеть. Да, здравствуйте. Друзья, напомню, у Олега Ивановича есть авторский проект. И буквально менее 300 человек не хватает для того, чтобы был юбилей 60 тысяч подписчиков. Поэтому приглашаем вас на этот канал. Ну и также напомню, Стариковские среды с Вадимом Юрьевичем Карасевым. Друзья, также будем рады вас видеть и на этом проекте. Все ссылки будут размещены под этим видео в комментариях. Олег Иванович, интересные события на этой неделе разворачиваются. Мы вместе с вами подведем некие итоги этой уходящей недели. И Владимир Путин озвучил вводные по возможности применения России ядерного оружия. По основным позициям в своем выступлении на Совбезе, скажем так, ничего особо нового не сказал, но все-таки есть нюансы. И довольно, мне кажется, они тоже важны. Первое. Атака неядерного государства при помощи ядерного государства будет рассматриваться как их совместное нападение на Российскую Федерацию. И тут, я так понимаю, это персональный привет даже не только Соединенным Штатам Америки, сколько и Британии, и Франции. Только эти три страны, они передали Украине дальнобойные ракеты. И все эти три страны по счастливому стечению обстоятельств являются обладателями ядерного оружия. Ну и второй важный нюанс. Россия допускает применение ядерного оружия в случае массированного удара различными летальными аппаратами, включая беспилотники. Во-первых, непонятен критерий массовости. То есть, в общем, даже и 10 беспилотников вполне себе подпадают под определение массированной атаки. Ну и во-вторых, я так понимаю, атаки беспилотниками по России открыто проводит только Украина. То есть в данном случае это расширяется, скажем так, опция применения ядерного оружия как раз против государства Украины. Скажем так, для банального шантажа слишком высока планка угроз, которую озвучивает уже лично даже Путин, а не вестник апокалипсиса Медведев. Вот, тем более, все, что произошло в последние годы, полностью, скажем так, такой вариант исключать уже даже нельзя. Как вы оцениваете изменение ядерной доктрины Российской Федерации, что было озвучено Путиным? Да, здравствуйте еще, уважаемые зрители. Большое спасибо, что вы меня смотрите. На канале Политека 200 тысяч это минимум, а так больше и 300 тысяч, бывает 400. Поэтому помогите к концу года, а у меня в ноябре день рождения, 64 года, да, 64 года, да, выйти на 100-тысячный рубеж. Это будет уже как его мастер спорта. Сейчас мы пока перворазрядники. А вот 100 тысяч это уже мастер спорта. Делайте мне такой подарок и по 5-10 тысяч, если будет будем набирать, то 100 тысяч я тогда от вас отстаю. Это однозначно отстаю, но я работаю над собой. Вот мне, когда я в принципе читаю, что вы пишете, и говорят, опять Стариков будет своей тетрадкой махать. Не тетрадкой, а конспектом. Видите толстый какой конспект? Конспект. Научили меня в училище, где готовили инженера, не инженера, который там минера, а инженера системы управления летательных аппаратов, космос. Вот вы же ядерное оружие спрашиваете, а я же, еще раз повторяю, нес боевое дежурство на вот таких больших ракетах, ракетных войсках, значит, изучал вот эти всю стратегическую ядерную триаду, ну, по крайней мере, в рамках дозволенного, в рамках допущенного. Так вот, что там принципиально важно? Именно то, что говорил Путин, и сейчас вот решения, которые были приняты в Вашингтоне, когда наш президент встречался с президентом Байденом. Война перешла на другую стадию, еще более высшую. Значит, что это означает? Это означает не именно конфронтация стала намного больше, и она начинает перерастать в геополитическую и даже ядерную сферу. Второе. Угроза нанесения ядерного удара по Украине минимальная. Еще раз повторяю, это не для Украины. Изменение стратегии, еще раз говорю, это не для Украины. Это для НАТО и для ядерных государств. Напоминаю тем, кто
ну, кто меня смотрит и надеется получить новые знания. Есть договор о запрещении ядерного оружия, ДНЯО, так называемый. Да? И в этом договоре 5 стран, которые стали ядерные, они применяли, то есть те, которые проводили испытания, кажется, до 1967 года или до 1966, но они стали ядерные государства. А все остальные это не имеют права, то есть официально они ядерным оружием не владеют. Так вот, к этому договору было еще решение, в этом договоре написано, что оружие нельзя применять, ну там есть определенные моменты, именно все, что связано с геополитикой. Но к этому договору было отдельное решение Совета Безопасности ООН в 1968 году, в котором написано, что запрещается, то есть 3 страны, Штаты, Британия и Советский Союз вы сказали, что они не будут применять, то есть заявили, что они не будут применять ядерное оружие по неядерным странам. Еще раз говорю, по неядерным странам. Так вот, само по себе это соглашение, как решение Совета, резолюция Совета Безопасности. Потом к этому присоединились, я так, кажется, 2 страны еще... Китай, я не помню, присоединился к ней или нет, и Франция, не скажу, не помню. Ну, по всей видимости, наверное, присоединились. И само по себе вот это, вся вот эта сейчас петрушка, что сейчас заворачивается, опять же говорю, это не по Украине. Вот это решение Совета Безопасности, оно всеми выполняется. И если брать в геополитике. И второе, в военном плане, нанесение по Украине ядерного удара ни к чему не приведет. Оно не имеет никакого военного смысла. Еще раз повторяю, нет никакого военного смысла. Тактическое ядерное оружие, еще раз напоминаю, есть стратегическое ядерное оружие, есть тактическое ядерное. Стратегическое ядерное оружие направлено на Россию, на Штаты, Штаты на Россию. Кстати, на этой же неделе, вот мы же неделю заканчиваем, в Соединенных Штатах Америки провели электронные пуски на ракетах Minuteman. Электронные пуски, это означает, как работает вся система управления, боевого управления, ну и тому подобное. А Россия заявила, что она готова, начальник полигона «Новая Земля» заявил, что полигон полностью готов к проведению ядерных испытаний. И уже все материалы заведены. Так же самое, в дополнение к этому было заявление Сергея Рябкова, замминистра иностранных дел Российской Федерации, который является куратором по ядерному сдерживанию, о том, что Россия не будет проводить испытания на Новой Земле до тех пор, пока Соединенные Штаты Америки тоже не проведут испытания. Так вот, это эти так называемые ядерные вот качели, туда-сюда. Но опять же, все направлено вовне, не на территорию, хорошо, назовем по-другому так, не на территорию Украины 1991 года и не на территорию от 1991 года. Это направо. А вовне, да, это вот все, что касается Запада, это вот все туда. Поэтому давайте эти пугалки, что вот нам тут по нам будут бомбить. Нет, есть другие конвенциальные способы, конвенциальное оружие, которое может привести к намного большим разрушительным разрушениям, чем ядерное. Хорошо, Олег Иванович, я вас параллельно спрошу, а не по нам, это блеф или нет? Нет, это не блеф. Вот есть сейчас 2 мнения у западных элит. Первое мнение, Путин блефует. Вы же журналист, вы же сталкиваетесь с комментаторами. Одни считают, что Путин блефует, Путин любит жизнь, Путин лежал в морозильнике, потом он встал, потом он еще что-то такое. Но он любит жизнь, молодых женщин, ну вот это всякая хрень, которая идет. Фотографии, что там, ну и тому подобное. Это одна сторона, это больше... Я, в принципе, понимаю, какая спецслужба этим занимается. Именно не спецслужба, а какая разведка этим занимается. И всегда этим было профессионально занимался. А другая сторона считает, что Путин не блефует. Это две противоположные стороны. Лично я отношусь ко второй. Почему? Потому что, первое, я, опять же говорю, я бывший офицер ракетной контрразведки и входил в систему ядерной триады, внес боевое дежурство замкомандира дежурных сил 228-го
28-го ракетного полка, 38-й ракетной дивизии, 35-й ракетной армии. То есть я был, позывной был нашего полка Бутилен. Я был допущен до особо важных секретов стратегического ядерного отряда по системе боевого управления. Я просто знаю, что это такое, как это все. Поэтому если это все выпустить, отпустить на бойцов, да, это все херня, это все такое. Оно может привести, знаете, оно может привести к определенным последствиям. А какие могут последствия? Ну, например, если рассуждать, как думал, как это делал Дикий Прапор в моем любимом фильме ДМБ. А почему у меня любимый фильм ДМБ? Потому что ничего не меняется, что армия, вот все, что происходит, и с военкоматами, вот это что, значит, и как оно особо-то ничего не меняется. Так и в России то же самое. Так вот, Дикий Прапор, когда он привел 3 якобы солдат на командный пункт, и один солдат ему говорит: товарищ прапорщик, а может бахнем, то есть ракетами? А Дикий Прапор говорит: бахнем и не раз, весь мир в труху, но потом. Это вот одна категория политиков, которые считают, что ничего не будет. А другая категория политиков, серьезная, которая понимает, что знает, что такое Россия, они хорошо владеют страноведческой подготовкой, они понимают мировоззрение. Они знают, что в любой момент может что-то произойти, которое поменяет всю парадигму действий Кремля. Оно может это привести. Какой-то маленький шаг, взмах бабочки крыл, да, взмахнула бабочка, и все поменялось, как в одном крылатом выражении есть. Поэтому я, например, не шутил бы с этим. И вопрос такой: почему я делаю такие выводы? Первое. Кремль реально опасается, чтобы войска НАТО зашли в Украину. Это реально есть. И все, что сейчас происходит, то есть Кремль делает все в рамках управляемого вооруженного военного, в рамках управляемого военного конфликта. Так же самое президент Байден так же самое поступает в рамках управляемого военного конфликта. Еще раз говорю, управляемого в рамках 91 года. Что одна сторона, что другая боятся, что оно выйдет за пределы. Вы же меня спросили, страны НАТО, да? Восточный фланг, страны НАТО. Вот они этого боятся. И они боятся в каком плане? Боятся, чтобы, когда если это выйдет, то уже эскалационную составляющую будет не остановить. Я вам сразу говорю, не остановить. Не остановить до тех пор, пока не будет нанесен первый ядерный удар. Кстати, ядерный удар будет наноситься тактическим оружием на Европейском театре военных действий. А ответный удар прилетит так же самое по европейской части Российской Федерации. После этого только оно остановится. Представляете, к чему это приведет? Ну, кстати, если это сообщение, когда после озвученных изменений Путиным сразу появилась статья в The New York Times, и было сказано, что разведка США предупреждает, поскольку пришла к выводу, что разрешение Украине на дальнобойное оружие может спровоцировать жесткий ответ Кремля. По мнению разведслужб, Россия, вероятно, ответит более жесткими действиями против Соединенных Штатов Америки, их союзников, и, возможно, с применением смертоносных атак, если будет дано разрешение на это оружие. Да, так вот я к чему говорю, это уже взрослые дяди, которые понимают, что это такое. Они знают, читают бюллетень ученых-ядерщиков, которые в Чикаго, знают, что такое часы судного дня. А вот те другие, которые заявляют, что ничего не будет, они просто не знают тех документов, о которых я говорил. Уровень подготовки и обучения, то есть знания не академические, а знания, может даже не средняя школа, а чуть-чуть ниже. Как вот сейчас у нас образование падает, все падает. Зачем кого-то учить, если самое легко управлять массами, когда оно не образовано? Это любой вам политолог скажет. Я не политолог, я прекрасно понимаю, что это такое. Так вот, в итоге, как и одна сторона, именно конфликт именно этим заявлением, война переросла между Россией, в геополитическом, она и так была, а так она переходит между Россией и Штатами. Переходит. Теперь
Почему ключевое слово удар, ключевое слово в массированном ударе? Вот заметьте, еще раз говорю, массированный удар. Некоторые наши журналисты или кто пишет в телеграм-каналах сообщения, слово массированный убирают, потому что они не очень понимают, что это такое. А я вам скажу, помните, вы меня спрашивали, что будет, приведет ли к какому-то изменению по применению оперативно-тактических ракет по Российской Федерации. Я говорил, нет, не приведет. Почему? Потому что оно приведет, если удар будет массированным, ну, больше 100-200 ракет. Вот одновременно 100-200 ракет, которые перегружат систему противовоздушно-противоракетной обороны, да, и в принципе тогда определенное количество долетит до цели. Даю маленькую справку. Система ПВО Российской Федерации, это не реклама им, это реально данность, которая есть, значит, является одной игрой, не самой лучшей, а одной из самых лучших в мире. И процент сбития составляет 80-90%. То есть, если 10 ракет запустить, то одна или две долетит, а 8 будут сбиты. Понятно, да? То есть, если пускать по одной цели какую-то, надо запускать 10-15 ракет. Бывало и 10-15 ракет сбивали. Вот по Крыму, тому подобное, сбивали. Для этого надо проводить массовые запуски. Массовые, именно ракет, массовые запуски. Значит, если вы меня спросите, вот пытливый зритель спросит, а почему вот у них такая система ПВО, а беспилотники летают и долетают? Да, беспилотники долетают, но там массово, там большое количество, там больше 100, 200, там вот большое количество, они перегружают систему. И само по себе система ПВО не была предназначена, когда техническое задание закладывали на ее разработку, не было закладено, что оно будет тихоходное, малоразмерное и низколетящие и тому подобное. Не было такого. И еще изменяющие свою траекторию полета. Вот поэтому Пентагон и говорит, мы не верим, что передача ракет к чему-то приведет. У вас есть беспилотники, вот беспилотниками своими и кошмарьте. Правильно, что так Пентагон и заявляет. А ракеты само по себе. Так вот, что сделал сейчас опять же с заявлением Кремль? Согласно их военной доктрине, они готовятся к отражению нападения так называемого глобального удара. Глобальный удар, так и называется. Глобальный удар — это с применением конвенциального оружия, то есть без ядерной начинки, а с тротилом, там, ну, именно взрывчатое вещество, не ядерное и не термоядерное. Не ядерное и термоядерное. Так вот, само по себе массированный удар — это эсминец, там пускать 100 ракет, это окружено, и где-то 1000 ракет сразу летит, и система ПВО просто не справляется, и поражается командные пункты, система управления, связи и т.п. Они к этому готовятся. Для этого у них есть так называемая система предупреждения о ракетном нападении. СПРО. Эта система, это входит в систему так называемого ядерного стратегического сдерживания. Так вот, сейчас вот перехожу к самому важному, что зритель должен понимать. Для чего эта система предупреждения ракетного нападения? Она фиксирует, это космическая составляющая, станции, там Воронеж, Дон и тому подобное. Противоракетная оборона — это такие большие станции стоят, которые в миллиметровом диапазоне. И они в дециметровом диапазоне, они засекают пуск ракет засекают засекает, а в том числе космическая группировка засекает по пламени, потому что ракета же залетает и пламя видно, да? И сразу же идет автоматом, все автоматически, и идет сразу же информирование по линии командных пунктов и до высшего военно-политического руководства. Ну, естественно, начальника Генштаба, министра обороны и верховного главнокомандующего на все командные пункты. Так вот, 50% этой системы, она автомат работает. Так вот, при массированном запуске, ну, например, запускают 50 ракет Storm Shadow или Scalp и тому подобное. Запустили. Система это зафиксировала. Начала отрабатывать и проверять.
И после этого она может отреагировать, что-то ядерное нападение, в том числе глобальный удар, и привести систему стратегической ядерной триады в боеготовность и провести ответно-встречный удар. Ответно-встречный удар межконтинентальными баллистическими ракетами. Да, Сармат там летает, он 15-28 летает, но Воевода-то еще летает, еще одна дивизия есть, 46 ракет еще есть. Воеводы есть, а еще и они летают по 10 боевых головных частей, там по 40 килотонн. Они взлетят все, 62 секунды. Остановить будет невозможно, потому что раз, есть 30, просто есть 30, как его, если межконтинентальные ракеты, например, со Штатов летят, летают, или с России, есть 30 минут, когда эта система срабатывает, американцев тоже срабатывает, есть такая система. Значит, после этого по красным телефонам поднимается трубкой. Война, не война, это может быть несанкционированный пуск или что-то несанкционированное действие, все назад возвращается. А здесь, когда это будет с ближнего расстояния, чем страшны ракеты малой и средней дальности? 8 минут. Система не успевает, человек не успевает проанализировать информацию, не успевает адекватно принять решение. То 30 минут, а то 8 минут. Вы же понимаете? Ядерная триада может сработать. И она в ответ на встречный удар. А когда взлетят эти ракеты, опять же, я на них дежурил, я знаю, что это такое, то все, мира не будет. И тут войнушка в рамках 91-го года, который затеял Путин, она может превратиться во что? В уничтожение мира. Вот в этом самое основное, я же говорю, это самое основное, что реально происходит. Именно опасность всего этого. И все, что касается массированных запусков оперативно-тактических и ракет малой дальности. Я говорю, массированных запусков. Это больше 30-40. А до 10 я вижу еще не реагируют. 10-20. 30-40 реагируют. Будут реагировать. Олег Иванович, есть еще одна... Ты напугал? Нет. Нет. Нет, вы разложили только все по полочкам, как всегда. Чего ж тут пугаться? Было заявлено еще, что Украина получит дальнобойные крылатые авиабомбы под названием JSOW от Соединенных Штатов Америки. Но я так понимаю, что, как обычно, не обошлось без зрадоньки или же просто без маленькой хитрости от наших партнеров. Поскольку я так отсматривал информацию, это дальнобойные бомбы, они могут быть дальнобойными только в случае высотного полета истребителя. А у нас вот такой возможности нет, поскольку там из-за наших, скажем так, траекторий полета, из режима, как он называется, кабрирования, да, с маловысотного полета. Это когда самолет взлетает вверх, идет на набор высоты и от ракет, то есть ракету пускает. То есть он не то, что находится там 10, 20, то есть 10 километров над землей и пускает ракету, да, а он поднимается и пускает. И она так горочкой летит, ну горочкой или по баллистической траектории. То есть получилось снова на словах красиво. Вроде бы дальнобойные авиабомбы, но Украина как бы не сможет их применить, и поэтому, знаете, ну как-то... Я эту проблему вижу по-другому. Первое. Я же первый, когда вот отвечая на ваш первый вопрос, говорил, что система ПВО, ПРО России одна из самых лучших. Так вот, из-за того, что система ПВО и С-300, С-350, С-400, С-500, они действительно контролируют воздушное пространство над Украиной, отдельные элементы, то, естественно, если самолет взлетит на ту высоту, о которой мы говорили, а не низколетящая цель, F-16 сейчас летает низко над землей, низко. Ну, 50-100 метров для того, чтобы не попасть в луч радара. Вот из-за этого. И второе. Бомбы-то, опять же, это бомбы хорошие, они высокоточные, но для того, чтобы их запускать, необходимо, во-первых, позиционирование,
Во-вторых, необходимо полет, то есть необходимо точные координаты. И в-третьих, необходимо количество носителей. То есть если одну запустишь, ничего не приведет. Должно количество носителей. Сколько у нас самолетов? Кто 6, кто 8, кто 10. Но это не имеет значения, потому что здесь должно быть, по крайней мере, хотя бы эскадрилья. Но эскадрилья, по разным данным, 20, 12, 24, 20, у французов 30 самолетов. Да? Ну, эскадрилья для выполнения задач на тактическом направлении. А если один, ну пусть, пустил одну, ну две пустил, ну и что? Ну, ничего особо-то не будет скабрировано, ну, получится где-то 100, там, 120 километров, особо-то не произойдет, потому что Хаймерсами то до туда достает. Поэтому само по себе все, насколько я понимаю, все сейчас происходит в рамках обеспечения Украины в послевоенное время. Вот когда президент Байден делал заявление, вы слышали, когда возле камина президент Байден, президент Зеленский возле камина. Это что означает? Почему возле камина? Я у дипломатов спрашивал, они говорят, возле камина это высшая честь принимаемого гостя. Это вот для проведения рабочей встречи. Так вот, что президент, я специально законспектировал, показываю, законспектировал, лучше тупая ручка, чем острая память. Да? Доживите до моих лет, имея такие знания и четко излагать свои мысли. Потом откройте свой YouTube канал, запишите что-то, а потом мне пришлите, я посмотрю, как вы можете излагать свои мысли, вместо того, чтобы писать там всякую хрень. Так вот, он говорит, дадим средства, чтобы для долгосрочной перспективы. Потом укрепить позиции, ясно. Следующее. Членство Украины НАТО укрепить. И самое главное, членство Украины НАТО и ЕС для чего? Для укрепления демократических институтов. А скажите мне, у нас сейчас что? Демократия в действии? И кто? Военное положение там. Нет, подождите, а у нас что, есть, по крайней мере, в нашей Верховной Раде мнение оппозиции какой-то кто-то слушает? Демократические институты, свобода слова, тому подобное. Вот они же для этого дают. И чтобы в Украине были все необходимые средства для защиты от любой будущей агрессии со стороны РФ. Запомнили эти ключевые слова? Запомнили. Значит, суть какая? Суть в том, что все это даются, деньги, там, миллиарды и тому подобное, выделяются на укрепление обороны Украины, обороноспособности в будущем. Просто после, давайте говорим, после 5 ноября все, в принципе, станет понятно, что, куда и как и зачем. И я не думаю, что та риторика, которой сейчас придерживаются два кандидата, воинственная и тому подобное, оно все всегда воинственное, оно будет продолжаться после вступления официальной в должность. Повернуться все в другую сторону. Мир переходит на 6-й технологический цикл, и сейчас самое главное экономика. А Китай уже начинает подходить к Штатам и к 27 году, 27-28, согласно решению 20-го съезда КПК, он должен догнать по ВПП Соединенные Штаты Америки. Поэтому все идет чуть-чуть в другую сторону, если смотреть на геополитику. Олег Иванович, еще кратко хочу вас спросить несколько тем, их много, и важно ваше экспертное мнение. В то же время сообщает Владимир Зеленский, что Российская Федерация хочет атаковать 3 наших АЭС. У нас об этом есть информация, говорит. Ну и напомню, что ранее глава МИДа Сибига, он заявлял, что Российская Федерация готовит удары по объектам ядерной энергетики Украины накануне зимы. И при этом, кстати, вот по поводу Китая вы вспомнили, Зеленский заявлял, что китайские спутники сделали снимки украинских АЭС по заказу Российской Федерации, передали им, и вот готовятся удары. Как в целом вы воспринимаете, встречаете эту информацию? Я так понимаю, что нас ожидает довольно сложная зима. Мне
нравятся китайские спутники, сделали этот. А сейчас в мире кто слетает, и китайцы, и американцы, есть военные спутники, то есть военного назначения разведывать, типа Кихол, Ферет, это американские, космос, российские там все летает, китайские там со своими своеобразными названиями. А есть и коммерческие спутники. А что, у нас в офисе президента не знают, что можно заказать снимки коммерческих спутников и сделать соответствующие фотографии, получить? Это легко. Каждый гражданин может это сделать. Вы знаете, старый вопрос уже сколько месяцев. А что со спутником, который Притула там? Да, это уже когда выборы придут, это мы будем задавать. Следующий вопрос. Оказывается, Google, Яндекс.Карты очень хорошо дают полностью картину территории Российской Федерации, где какие склады, где там что находится, даже видно, как ракеты лежат, да, вот эти, когда два удара по арсеналам было. Все это есть. Ну и система позиционирования есть. Ему заплати деньги, и будет точно идти информация с помощью коммерческих для корректировки. Все это есть. Это в мире такое. Поэтому я так понимаю, данное заявление президента Зеленского связано, во-первых, с получением систем ПВО, раз. И второе, для того, чтобы действительно Российская Федерация в качестве системы давления использует все, что связано с энергетикой. То сам президент Зеленский заявил, что 80% энергетики у нас уничтожен. Да? Это что он сказал, это ж не я говорил, это он сказал. Осталось 20%. Но с учетом того, что строили отцы-основатели Украины, имеется в виду не Украина, а Украинская ССР и бывшего Советского Союза, готовили Украину к ядерной войне, вот эта система передачи электроэнергии, она была многократно дублирована. Поэтому это ж не ДТЭК это все сделал, это ДТЭК просто взял то, что сделали коммуняки эти проклятые, они строили здесь. А нынешние ни одной линии еще что-то не построили. Ну ладно, это тема отдельного разговора. Поэтому вот эти 20% само по себе, если ударов не будет по распределению, то в принципе зиму мы пройдем. Если удары будут, то не пройдем. Но опять же, возвращаясь, удар, то есть все, что связано с энергетикой, это система давления. Давление не только в военном плане, не только на линии боевого соприкосновения, давление там Покровское направление, Кураховское, Угледарское, Южно-Купинское, а в том числе и энергетики. Потому что война, это ж не только линия, опять же говорю, только где горячая война, но это тыл. Если тыл и боевые, и тыл, и войска не связаны друг с другом, и идет в тылу еще хуже, чем в войсках, то это может привести к снижению морально-боевого духа личного состава, потому что они же связываются со своими родными, спрашивают, а как у вас? У нас там то-то, то-то. И сразу же все это, я тут воюю, а там еще хуже. Поэтому здесь все больше связано с моральной войной и ментальной войной, чем горячей войной, которая именно связана с боевыми действиями. Может ли это быть? Вероятность очень большая. Еще раз говорю, вероятность очень большая. Но это связано, опять же, с политической составляющей. Ну, сейчас, я так понимаю, вообще в целом мы наблюдаем решающий бой за Покровск. Ну, тут, нет, нельзя сказать, что сейчас решающий бой. Сейчас идет, как, опять же, по документам Вооруженных сил Российской Федерации, заключительная фаза летней военной кампании, специальной военной операции. Вот так они называют. Почему Покровск? Потому что Покровск, это, я справку даю, чтобы зритель, может, не слышал. Кто меня постоянно слушает, он об этом знает. Кто не постоянно слушает, в принципе, напоминаю. Покровск был выбран направлением главного удара в этой летней военной кампании. И вот они продвигаются на Покровск. Но с учетом того, что там притормозили, сейчас пошли на юг. Селидово, там, ну, Кураховское направление. Поэтому, когда там достигнут чего-то, потом перебросят войска туда. Ну, Покровск реально это центр удара для того, чтобы разрезать наш фронт на две части. Ну, а тут еще подвалил и Угледар, да? Подвалил,
никто не думал, а он как его, никогда такого не было, и вот опять. А Угледары это тоже серьезно, потому что в случае его потери противник может пойти на юг, в сторону Запорожья, и как ни опасно по тылам наших оборонительных позиций второго стратегического эшелона. Это по тылам, если на юг пойдет. А те с Покровска на север, на север, а эти на юг. Поэтому ситуация на фронте очень тяжелая. Необходимо ее стабилизировать. Посмотрим, что дальше будет. Но я вижу, что это все сейчас перешло больше в политическую составляющую, чем военную. Про военную что-то никто особо с высшего политического руководства об этом никто не говорит. Все больше про политику, про тому подобное. Да, кстати, появлялась информация, что РФ готовит усилить штурмы на запорожском направлении, собирает личный состав, технику, об этом говорил спикер сил обороны Юга Владислав Волошин. Олег Иванович. Запорожское направление, вот это Угледар. Сам по себе Угледар, он, если наш укрепрайон, а Угледар, я тебе говорю, это серьезный укрепрайон, хотя это 1,5 километра, квадратных километров всего, населенный пункт в центре степи, он на возвышенности, и он с 22 года, с весны 22 года не дал противнику с юга зайти и перерезать вот нашу группировку, о чем я говорил. И это очень важно. А если сейчас произойдет, не дай бог оно произойдет, то противник, у него прямая дорога на Запорожье. Вот прямая дорога на Запорожье. Вот оттуда они, значит, и нашим придется отойти на линию Курахова, там, как этот золотой шлях, кажется, там. Ну, в общем, вот та линия, это вот этот полностью выступ будет отрезать. Тут ведь опасно другое, что противник может выйти на административные границы Донецкой и Луганской области. А это уже политическое действие, понимаете, это к политике. Вот на Луганском направлении, там Белогоровка, там маленький населенный пункт держится, и мы не дадим противнику зайти. А почему? Просто это политическое состояние. Если Белогоровка будет сдана, сразу заявят, административная граница Луганского ЛНР будет освобождена. Да? Это политическое. Так и тут. Это поэтому, я не знаю, ну посмотрим, что дальше будет. Я думаю, на следующей неделе рассмотрим это. В заключении блиц вопрос. Вот если бы не было Курской операции, ситуация была бы другой? Нет, ну война не имеет сослагательных наклонений. Дело в том, что я сейчас вижу, Курская операция это не военная операция, это политическая операция. Это больше с политикой, чем с войной. И неправильно, это больше с войной, чем с ведением боевых действий. Вот так будет правильно. Почему? Потому что война это общая, это большая. Война это и политика, и экономика, и информация. А ведение боевых действий это чуть-чуть другое. Это маленький элемент войны. Поэтому вот Курское направление, оно больше связано с войной, больше с политикой. Я лично не очень понимаю, для чего это надо, но там больше политические вопросы. Я больше там военно-политические я могу сказать, а политико-военные не могу. Потому что заявить, вы смотрите, что Путин сделал. Путин показал, что Курская, если перебрасывать на Курск свои войска, да, то он ослабит те направления, которые мы сказали. Да? В итоге нами было бы заявлено, но это уже информационная составляющая. Вот он защищает свою территорию, а то, что сепаратистов, ваши территории не защищают. А реально произошло по-другому. Реально произошло территории, как они называют, новые территории. Они за новые территории воюют, а старую территорию классическую они ведут, так сказать, туда бросает не очень большое количество личности. Ну, там где-то 35-40 тысяч человек, то есть в этой группировке. То есть получается, помните, как в кино? Я что-то сегодня все выпуски про кино, да? Про Кемскую волость, да? Кемскую волость, да, забирайте. То есть Путин реально отдал эту территорию на время. Забирайте, Кемскую волость забирайте. А никто не пришел и говорит, ты что делаешь, этот самозванец проклятый, ты что
царскими землями разбрасываешься. Так и тут отдал. То есть вы задачу, я так понимаю, политическую на время оставили. Воюют за новые земли. Хотя в итоге война сейчас идет не сколько за земли, не сколько за территории, сколько за земли, сколько за пространство. А это пространство, еще раз повторяю, пространство. А пространство именно в идеологии именно российско-украинской войны, и почему Путин начал, это самое основное, связано с идеологией, именно с политическим состоянием. Ну, это и один из элементов, для чего была начата Курская операция. Ну, как я думаю. В принципе, я же не знаю в плане, что было написано в Генштабе, в плане. Я-то понимаю, что военные, просто генерал Залужный не зря сказал, хорошо, мы туда войдем. Вошли. А что мы будем там делать? Как мы потом будем выходить? Он правильно задает, он рассуждает как военный. А я вот сейчас попытался и военную чуть-чуть показать военно-политически. Из военной военно-политически. Ну, посмотрим, к чему это все приведет. Но последний вывод по Курской битве. В итоге Курская наступательная операция перешла в Курскую операцию оборонительную, тактический элемент которой мобильная оборона. Но в итоге, я так думаю, потихоньку будут набрасывать, в итоге, как только пойдут дожди, там дорог нету, дороги все разбиты, такие более-менее, там только по проселочным ездят. Значит, проселочные дороги станут что? Непроходны, вообще непроходны. Поэтому мобильная оборона у нас перейдет в позиционную оборону. А позиционная оборона само по себе надо будет не увеличивать, а уменьшать. То есть в итоге мы сами будем потихоньку отходить к границам, потому что почему будет это? Потому что логистика, как ты можешь перебросить боекомплект, снаряд, то есть все, что связано с боекомплектом, с техником и тому подобное. Ты никак не перебросишь по этим дорогам. Не перебросишь. Это даже не зрада. Это просто военная составляющая. Поэтому мы сами будем подходить ближе к границе. Вот они, я так думаю, Генштаб, Герасимов этого ждет. Когда наступят дожди и тому подобное. А для нас сейчас самое важное в политическом плане, чтобы дождей было меньше. Ну, посмотрим, что дальше будет. Друзья, подпишитесь на военного философа и, конечно же, военного эксперта Олега Старикова. Напомню, ссылка будет размещена в описании к этому видео. Ну и также поддержите наш канал, друзья, подпиской и вопросами, комментариями, вашими мыслями также в комментариях к этому видео. Благодарны вам, друзья. Благодарю также Олега Ивановича за его профессиональный взгляд на происходящее. И желаю хорошей недели. До новой встречи.